Всем привет, с вами Маэстро. Сегодня мы будем проходить 140-х боссов Фатальной башни Старшего Ветра. Боссы, надеюсь, будут более-менее послабее, чем Черный Дракон, но у них также само будет присутствие накладания отрицательных эффектов, особенно Рейн классический. Так. Ну, единственный плюс, что у них нету шляпы. И они не смогут щит себе накладывать при смене. Это единственный плюс. Но против этой команды, как говорится, против классической команды будем играть классической командой. Так, вот такой вот команды с таким вот снаряжением. Можно сказать, снаряжение башенное и обычное. Так, ну что, давайте попробуем, посмотрим. Не помню, у меня вот, правда, 2 попытки осталось. Если так, то продолжим видео, когда обновится. Так, ну давайте посмотрим, как они на нас будут накладывать и как мы будем отражать отрицательные эффекты. Поехали. Так, вот уже отразили мы. Отлично. Да, хорошо, когда песчаная буря не работает. Ой, плохо. Не попали 100%. Так, тут попали, вот теперь уже песчаная буря сработала. Так, попробуем, может быть, не выпускать. Это классический Рейден может много проблем нам принести. Так, ну в принципе хорошо мы справляемся. Скорпион в принципе хорошо даже пробивает и при модификаторе песчаная буря. Так, тут я, короче, профукал, просчитал, пролялякался. Так, мы его давай вернем. Да, шляпы ветров нету. Это хорошо. Так, снова ля-ля, снова комбинацию мы потеряли. Так, не забывайте никогда про комбинацию. Пропустите, будет плохо. Так, ну не знаю, пока я вижу, что боссы в принципе полегче. Полегче. Так, вот мы отразили. Да, играем пока мы одним скорпионом. И хорошо разваливаем. Даже Рейдена мы не включили в команду. В принципе, можно даже играть и правда одним скорпионом. Только единственное, я бы вот... Да, вот он вышел. Парень. Эх, да. Так, давайте вот так сделаем. Быстренько мы щит на себя. Ага, все, похитили. Положительный эффект он. Да, так что не забывайте насчет этого. Так, ладно. Меняемся. Так, ну хоть что-нибудь. Да, чуть-чуть у нас не получилось. Ну, я думаю, Рейна мы добьем. Так, ну, смотрите, как хорошо, как много урона мы наносим. Я думаю, попытки за 3, если ничего не поменяется, так, то мы, может, и пройдем. Так, быстро переключаемся и успеваем Люкана нанести. Да, спецприем. Ну, в принципе, боссы легче, чем 120. Я бы сказал, намного легче. Так, награда вот такая вот у нас. Так, ну давайте. Возможно, надо было, не знаю, или поменяться, потому что может выйти классический Рейден и Скорпиона нашего накроет. Так, не знаю, наверное, все-таки чуть-чуть подавлю, наверное, придется поменяться. Так. Да. Так, вот тут, наверное, уже... Давайте еще чуть-чуть. Меняемся. Ух ты, как мы поменялись, и, можно сказать, неудачно. Неудачно у нас все пошло. Да.
В любом случае, опять же, сейчас Скорпионом вытянем Рейна. Не исключено, что выскочит опять этот классический Рейден. Но будем надеяться, что... Нет, вышел, да, блин. Да, профукали мы вторую попытку. Да, за 3 попытки уже мы не сможем пройти. Да. Да, вот это вот поменялись, они как знают, когда надо поменяться, блин. Хотел смоуком добить Рейна, не вышло. Так, ладно. Так, ну вторая попытка так себе. Так себе, так. Все, мы все поняли. Рейден, ты парень интересный. Так, поехали. В бой добьем Рейдена и разберемся с Люканом. Да, хорошо играть классической командой против классического. Отражать им все, что они на нас будут пытаться повесить. Так, ну что, надо, пока песчаная буря. Так. Да, единственное, очень хорошо, что тут ни у одного персонажа нету редкого снаряжения на Эрона Блэка шляпы, которая при смене дает им щит, потому что это очень тяжело играть. Так, быстренько поменялись. Так, пока песчаной бури нету, можно наносить как можно, и ну получается даже наносить очень большой урон. Вот быстро поменялись мы и быстренько спецприем. Опа, опа, не опа, но все равно. Так, поехали. Так, наверное, будем мы его держать, потому что он сейчас на кубе первый спецприем может сделать. И тогда может восстановиться. Давайте, наверное, просто его держать. Так. Минута. Ну, конечно, даже не знаю. За песчаной бури урон слабый наносится. Ой. Так. Спецприем есть. Как только он нас пытается перебить, заблокировать, быстренько делаем спецприем. Вот так. И возвращаемся в нужную комбинацию. Так, 26%. Ой, даже не знаю. Может, стоит поменяться. Давайте, наверное, еще немножечко. Что ж такое? Просто при смене, возможно, получится, что мы можем пропустить удар. И он может восстановиться. Так. Не знаю, давайте, наверное, пробовать сейчас после спецприема. Заходим. Давайте второй. И надеюсь, да, все отлично у нас получилось пройти. Так, этих вот, я бы сказал, вот это реально легкие боссы. Сравнительно со 120-ми. Видео есть на канале, можете посмотреть, там просто ужас. Один Iron Black чего стоит, и ихнее снаряжение, это просто с чем-то. Все, прошли мы легких 140-х боссов. Дальше нас будут ждать 160-е. Дойдем до них, запишем видео. Всем удачи, ставьте лайк, подписка, дальше больше видео. Пока.